Всем привет! Вы на канале интернет-магазина Lampa.ua. Меня зовут Андрей, а темой данного обзора будет люстра с коллекции Bird от производителя Maytoni. Коллекция включает в себя 6 моделей люстр. Есть вот такой подвес на одну лампу диаметром 22 см. Еще есть люстры на 3 лампы. Она рожковая, может быть с 3 абажурами или с одним большим абажуром. Также еще люстры на 5, 6 и 8 рожков. Бра есть, настольная лампа и торшер. То есть набор достаточно большой. Абажур здесь из ткани, материал вуален с легким бежевым оттенком. Лента тоже из ткани, она будет с полосой. Абажур здесь с резинкой, то есть его можно снять как чехол с каркаса, допустим, для его чистки. Цвет основания белый антик, выглядит это как серые потертости на белом. Птичка из материала полирезин. Этот материал пока не настолько популярен, как металл или стекло, но при этом ничем не хуже. Он не имеет запаха, материал этот экологичен, не меняет цвет. Создается он методом холодного литья, поэтому не бьется и не трескается. Патрон здесь Е14 из термостойкой пластмассы. Максимально допустимая мощность потребления лампы 40 Вт. Лампы в комплекте не будет, она приобретается отдельно. Я использовал LED-лампу потреблением 6 Вт, которая выдает около 50 Вт. Можем ее включить. Свет она дает приглушенный. Абажур будет сдерживать поток света, поэтому данная модель в качестве основного света, скорее всего, не подойдет. Лучше использовать ее как дополнительный свет вместе с моделями этой коллекции. Высота у нее регулируется, максимальная на 1,36 м, минимальная она может быть 40 см. Крепится она с помощью монтажной планки, длина планки 6,5 см. На этом у меня все. Кому понравилась данная модель, переходите по ссылке в описании. Приятных покупок. С вами был Андрей, интернет-магазин Lampa.ua. Всем пока!